Мне показалось, я шел, тоже так делал. Скрипит, как резиновый песок. Послушайте. Поближе. Я думал, что меня глючит, когда я шел и делал. И делал то же самое. Что это? Боб. Еще один боб? Сухой? Это уже сухой. Уже высушенный боб. Я это такой же самый. Вот. И такой интересный звук от песка, я никогда такого не слышал. Я думал, наши пятки какие-то странные. Не, у меня то же самое было. Все, идем есть, короче говоря.